Очень интересный вопрос по Аральскому морю. Высыхать Арал активно стал после строительства Каракумского канала. 40% воды Амударьи уходит в Туркменистан. Орошение хлопковых полей в Узбекистане второй по значимости фактор. Ну, естественно, фильтрация вод и так далее. Ну и народ страдает по этим экологическим проблемам. И нужно в срочном порядке заняться этой экологической катастрофой. Какие рычаги у нас есть воздействовать на наших южных соседей? Ну, уважаемые друзья, на самом деле это проблема, которая казалась неразрешима. Я, честно говоря, раньше думал, ну, это, во-первых, не моя тема, ну и, во-вторых, ну, думал, этим делом занимается серьезно. У нас был, все это ведение находилось Министерство сельского хозяйства, комитет водного хозяйства было и все прочее. Я сам серьезно не вникал. Но когда начал вникать, я был удивлен, что такая простая проблема, которую не могут решить ни Казахстан, ни соседи наши. Вообще серьезные люди там этим не занимались. То есть там чиновники занимались, у которых нет видения. Вот. Ну, я вам простой пример приведу. Каждый год нашу страну затапливает. И еще древние египтяне несколько тысяч лет назад, ну, наверное, еще раньше цивилизация нашла простое решение, что тот период времени, когда воды много, ее нужно накапливать, а потом, когда вода нужна, эту воду нужно использовать. И что они сделали? Они строили огромные водоемы, делали каналы. И такая засушливая территория, ну, Египет, да, они эту воду научились управлять, использовать. Вот, собственно, и в нашей ситуации есть очень много возможностей. Я со своими ребятами, инвестиционщиками, вообще этим проектом начал заниматься где-то, ну, наверное, лет 6 назад, даже больше. Вот. И сам в тюрьме тоже, когда находился во французской, собрал огромное количество литературы. И вижу очень простое решение, как решить эту проблему. Эту проблему можно решить максимум за 8 лет. Что значит за 8 лет? Это значит, за 8 лет можно восстановить Аральское море полностью, абсолютно. Мы можем туда организовать серьезные потоки воды. Более того, если мы проблему Арал решаем, вы понимаете, что Кызылординская область не только решит свои проблемы, вообще весь юг Казахстана сразу поменяется и климат, и масса других вопросов решится. Цена вопросов всего лишь 2 миллиарда долларов. У нас избытки воды, которые существуют реально в северной части Казахстана, части России, если их правильно направить в сторону Аральского моря, ну, представьте, что такое 2 миллиарда долларов. Это вообще для страны ничего. Мы тут трубы строим на сотни миллионов долларов, гоняем газ, качаем его из-под земли. Этой воды каждый год весной просто залейся, что называется. Ее накапливать и отправлять. Накапливать эту воду можно именно в зимний период, осенний период, весенний период, когда воды много, ее просто через снег, через просто накапливание этих воды, ее нужно затем отправить в сторону Арала. Плюс есть еще другой проект, когда излишки воды от соседей России тоже можно собирать, это решает их проблемы. Я сейчас не буду в детали погружаться, я уже расчеты сделал. Конечно, работал целый институт, большая группа специалистов. И я могу уверенно сказать, что проблема Арала решается буквально кардинально. За 7-8 лет Арал восстанавливается полностью, максимум 10 лет. И мы решаем вопросы водообеспечения и северная часть Казахстана, и центральная, и южная часть Казахстана. Это кардинальное решение проблемы, которое поможет развитию сельского хозяйства нашей страны. Это я сейчас тоже чуть позже остановлюсь на этом. Поэтому проблема Арала в современных условиях, она несложным путем решается, абсолютно несложным, понимаете? И это просто раздуто, люди серьезно не занимались, не думали. Ну, целые институты над этим работали, но им все время говорили, денег нет, и отмахивались. Ну, собственно, как у нас же в стране много проблем, когда Назарбаев от них проблем отмахивался и не занимался. Мы решим проблему Арала. И мы большой группой людей специально этим занимались.